Я хотел бы рассказать историю, которая заставила меня съехать с квартиры, которую я помню с самого детства. Всю жизнь я жил в советской девятиэтажке с любящими родителями и старшим братом. Кстати, всегда родители мне говорили, ночью в подъезд лучше не выходи. Но, родители погибли в автокатастрофе уже как 2 года назад. Брат уехал в командировку на Урал. Я оставался один в квартире. Мне тогда было 24 года. Сейчас 26. Каждый день я брал чипсы, колу, ложился на мягкий диван и смотрел разные фильмы. В один из таких дней я, как обычно, подыскивал фильм для просмотра, как не заметил, что кола кончилась. Ну вот иду на кухню, а к кухне нужно добираться через коридор, а в коридоре проход к двери входной. Иду, и слышу, со стороны двери той стук, слабый, как ребенок стучит. Ну я пошел, посмотрел в глазок, никого, думаю, пранк какой-то. Хотя стоп, кто в час ночи будет в дверь стучаться? Показалось, может, наверное. Пошел на кухню и взял еще 2 бутылки колы. Проходя мимо входной двери, снова посмотрел в глазок. В темноте виднелся едва различимый силуэт соседа, дядь Петя. Мы с ним были, можно сказать, друзьями, а он как раз вышел покурить. Ну что уж там, но не спится человеку, вот и все. Я уже хотел нарушить правила и выйти на площадку да поговорить с ним. Положил на пол колу, как слышу хлопок его входной двери. Черт, не успел. Потом подобных случаев со стуками не было всю последующую рабочую неделю. Может быть, стуки и были, но я их не слышал, ведь приходил я к часу ночи и в это время я мылся. Но вот я приехал домой ночью, поднимаюсь к себе на этаж. К слову, жил я на 8-м этаже. Так вот поднимаюсь и слышу. Кто-то шагал по лестнице и... Я думал, может, кто домой идет. Но со временем шаги ускорялись. Я перешел на бег. И похоже, тот, кто шагал, сделал то же самое. Я добежал до квартиры. И запер дверь на все 3 замка и стал обдумывать произошедшее. Только стоило мне снять ботинки, как в дверь постучали. Это были уже не те детские стуки. Стучали как 2 взрослых мужика, силой, стуки нарастали. Спустя пару минут мне в дверь натурально били. Я в ужасе. Решаюсь посмотреть в глазок. Как только я это сделал, стуки пропали. Дальше как обычно. Кола, чипсы и хороший фильмеца. Смотрю. И слышу хлопок двери в квартиру дядь Петя. Ну я иду. Обуваюсь. И выхожу в подъезд. Привет, дядь Петь. Привет, Жень. Слушай, дядь Петь, тут такое дело. Мне в квартиру уже 2-й день стучат. О, и мне тоже. А ты случаем не знаешь, кто это? Когда смотрю в глазок, все затихает. А на площадке нет никого. Ладно, я спать пойду. Пока, Жень. В тот день стуков больше не было.